Юноше, не будоражь девичье сердце, словами легкими не трожь, иначе слезы горче перца, как жатву раннюю пожнешь. Не разбивай сосудов мира, кому попало, жди и верь, чтоб не пошла дорога криво, и ты больных не нес потерь. Блюди предел добра и света, и пищу чувствам не давай, и сокровенность от привета в речах и благах отличай. Тобою встречи все забыты, и многих ты не помнишь лиц. Зачем тебе стяжать обиды вниманием тронутых девиц? Культуры нынешней надменность, плотские чувства без оков, твой враг – слепая откровенность, враги твои – потоки слов. И дальше там бравада, трусость, но ты сосудом Божьим будь, из родника, что значит юность, напьешься после, в этом суть. Аминь.